Ну, конечно. Еще Никто вас... ничего не знает. Что-то июнь июня месяца будет вот, война в Украине быть. Еще никто вы, ничего не знает. Вы не, вы не понимаете? Нас... Вы не нас... да. Это... Вот, э, Мирослав Иванович ничего нового не сказал, как кроме того, что есть вот такой вот закон. Я его взял, я его взял сюда. Вот есть два закона, они практически одинаковые. Что это, что это? То есть да, с, первого, с 1 июля если, допустим, если в доме не создастся ОСМД, это не обязательно его надо создавать. То есть у местной власти, местная власть, не, не она сама захотела, это закон. Тот, который за, за каких мы депутатов голосовали, они нам проголосовали, вот такой закон. С 1 июля это мы вводится. Затекло, Значит, Так подожди, Но мы, не, мы сегодня не обсуждаем закон, мы говорим, что он есть. Будет директор ОСББ, которому нужно платить зарплату, да. будет бухгалтер, да. на что-то еще будет юрист. Будет? Да. Да. Электрик будет. Да. Да. Так вот, вот теперь смотри, подожди. Скиньте, да. мы будем платить? Да, а, да а потом будете том, задавать. Вы задаете вопрос, куда деньги деваются, да. вот Но я плачу. даже <coughs> диода... ты <Что coughs> Если <будет> дальше. <coughs> дальше будет хуже нас, что оно да. Вы мне Женщина, ну дайте Я хотел бы создать еще в 2002 году в своем 12-м доме А знаете почему? Послушайте. Послушайте, никто же вас не заставляет создать, <соединяющие> создать ОСМД. Кто есть, есть, сделал, что никто есть, не заставляет? Если не откажется, никто ничего, вы, ничего ничего не заставит. А вы так ставите, как вы вы на Никто никого не женит, ни замуж не выходит. Просто женщина пришла, есть инициаторы. Допустим, для того, чтобы создать ОСМД, надо всего-навсего минимум три человека которые спрашивают у народа, если народ, если весь дом соглашается больше чем 50%, то тогда создается СМД. Если меньше чем 50%, значит, оно не может быть создано. Первое собрание проходит. Ну, сегодня немножко не так. Сегодня это собрание. Ну, не будем говорить, что оно легитимное. Для того, чтобы создать собрание, чтобы у нас было надо все нормально, дом. за 14 дней надо. Да, это тяжелая работа. Это работа тяжелая. Каждого надо обойти. Ну, против тюрьмы ходили там подписывали. Точно так же и здесь надо пройти просто и спросить у людей. И потом не, будет вы, зад... не будете задавать вопрос, куда деньги наши деваются. Это с вашего же дома выберите. Слава Богу, есть в каждом доме инициаторы. Я не знаю, один, второй, третий, тот, которому вы доверяете. Не, например, не нашему городу, который на 40 домов, как вы говорите, там один бухгалтер. Давайте пойдем, в, где уже созданы ОСМД. Я спрашивал, вот Ольга Петровна работает в Зарива, в исполкоме. Я спрашиваю у них, вы сегодня хотите перейти в ЖКО, чтобы многие дома хотят перейти, чтобы не иметь проблем, там это же надо будет проблемы иметь между жителями. Сегодня кто отвечает? А у них, например, не так. У них подали им там, допустим, воду, да, люди разбирают воду. Только я, если я председатель, я должен прийти и сказать, ты же заплати за воду. А сегодня мы вот здесь вот. Мы же знаем, что у кого-то 10 тысяч, у кого-то там 5 тысяч долга. Вы им говорите, вот когда они проходят рядом. Нет, мы сидим, разговариваем спокойно. Это проблемы городского совета, это проблемы ЖКО. А тогда они будут нашими проблемами. Мы же хотим, чтобы мы жили хорошо. Вы чтобы каждую копейку. человека, да. Да. Работы, да. да. да, да я не устраиваю Да человека. Сказать, женщина. Что в я не устраиваю. Я не устраиваю. Вот, вы будете краю. в том... Вы про... пояснить людям, что будет раньше людям. Вот дайте рассказать. Мне. Я вам еще Давай. раз говорю. 2000... Вы просто богатые. Вы, помните... вы, помните... 2022 <coughs> 2022 <coughs> <год>. <coughs> <coughs> Вы помните 2002 год? Вы помните 2002 год? Подожди, ну пусть скажете. Если кто-то говорит, не будет. мы поехали. гемор свою... і голову Кого? і ви хочете тепер всіх з мерії сюди розсунуть там, да? і що ще ну, їх нет. опять кормили? Вот давай. Не пошкайте, не пошкайте. Ми не хочемо їх кормити. Ви не розумієте, люди А страшно, ви, ви не кормите? Не ні зараз за тепло. Некоторые ну, люди считают копейки, и треба с этим рахуватися. Это люди, которые все життя Я что я вам скажу, смотрите, основ... основ... а мы, а мы, мы вопрос... Да. Основной вопрос какой? На сегодняшний день, если фирма какая-то, вот фирма, допустим, наш город есть, есть теплодар энерго, да? Вот знаете, сколько, допустим, теплодар энерго жители наши должны? Около трех миллионов. Плюс штрафы, вот это вот четыре с половиной до пяти миллионов входили в отопительный сезон. И пришлось с городского бюджета где-то найти денег, чтобы вложить туда. Это не, не а я лично таки должен, или вы. Кто же такие тарифы принял по городскому бюджету? Не депутаты, которых мы выбрали, не получают каждый месяц О, зарплату. Депутаты. Северный Депутат. город, Житомир. Зайдите Депутат. по интернету, зараз все не дурные люди. Зайдіть в інтернет, подивіться, які тарифи. зіверний Город, там набагато Наскільки тарифи в нас привищають скажі, з Житомира. Вибирали Хто піднімав вмістці, гарненько ручки. Люди Хто піднімав гарненько. Всі депутати, ви, депутати ті щоб загнати yeah. тіплодарських людей. Щоб опять люди були в боргах, щоб забирати квартири, щоб yeah. ці квартири <bailout> знацінювалися. І люди від'їжджали з теплодара. Ви у депутатів зараз що ви Вы хочете зробити? Ви вибирали, вони із практики. Я на понял, в 2004 году нет. я тоже как-то ну, занялся ну, этим вопросом, и один человек у нас, свою... ну, грамотный человек, с нашего дома вышел на пенсию и хотели создать ОСМД. Нашли прообраз ОСМД успешного на поселке Котовского, там, значит, отставной полковник, его назначили председателем, он дело поставил так, что взял два дома, у него на, то времена, на те времена зарплата его была 100 долларов. Посмотрели людям рядом домов, как у него там все идет, и заключили с ним контракт. У него 6 домов стало, а вы знаете, что любое расширение сети, оно ну, менее дешевле. Да, потому что та база, которая есть, у него там, допустим, сварочное оборудование или там слесарь по обслуживанию чего-либо, он может взять на обслуживание и другие дома. То есть тариф, который был установлен, они наоборот его снизили. Вот. В Поэтому тем, в зависимости от того, насколько... А кто же Вы не, это... Нет, это... Ну, После мы же да, не заключили да, договор за технику, Есть два варианта. А кто за минимальную зарплату? Понятно. А если а я... придет я на минимальную зарплату, то придешь и на 10. начальник придет на да, такую да, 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 за зарплату. Да придет, конечно придет. Ну, конечно, а на да, какие сегодня зарплаты ходит? Кстати, еще один момент. Наш ну, центр занятости городской. Вот он обещает курсовую... Обучение для граждан, ну там возрастной ценз установлен. Не младше 45 лет и не старше 60. Поэтому они готовят управляющих. Ну, наверное, есть возможность выбрать кого-то и направить на обучение. Значит, вот подошел Сергей Викторович, если кто не знает, я представляю. Мы в одном округе, вот два депутата, которые мы представляем Сергей Викторович интересы. на городском э, заседании вашем говорил, что отопление подорожает на 80-50%. На с чего мы будем платить, вы не скажете? Чего? Вы кто-то добился, почему у нас такое высокое отопление? Э, за декабрь пришло 900 с чем-то, э, за январь э, пришло 700 с чем-то, за февраль уже 850. Ну, уже могу. По вопросам... Не топили вообще, Подожи, 2, по а вопросам, а да. На улице по обещал, что температура. Кто это депутат у Ну добьются? давайте говорить по одному. Вы же задали вопрос. Вот серьезно, по там? вопросам Почему? теплоснабжения вам есть. полную картину может... Э, описать, нарисовать. Я немножко не есть. согласен с тем, что сказал Сергей Викторович, допустим, что там на 50% оно подорожает. На сегодняшний день принято решением э, сессии городского совета, что в экономцев послуг будет Теплодар, э, Одеска ТЭС-2, та, которая была, наше коммунальное предприятие. Не частное предприятие, а наше коммунальное предприятие. Да, оно, это связано, потому что бывшие руководства, допустим, Теплодар Энерго, они написали, что они с нами расторгаются, э, они не будут являться э, выконавцем и послуг после окончания отопительного сезона. Вот. Поэтому другого выхода здесь просто нет. Понимаете, у нас же нет одного или там, второго, у нас нет, у нас не подведен газ. Сегодня прорабатывается вопрос. Есть несколько фирм, которые, я вам говорю, что приезжали, из Киева приезжали, и прорабатывается вопрос подвода газа у нас была, к извините, извините, У нас была своя Значит, котельная. Ну и что? У, у нас там, и там ну, своя это, котельная. Это Эта котельная была на мазуте. У нас э, ее недостаточно было, поэтому перешли на пускорезервную котельную. А пускорезервная котельная была предназначена для того, чтобы закрутить, турбину, заработала бы атомная станция, у нас, конечно, тепло, с теплом проблем бы не было. Оно бы тоже что-то стоило, но, ну, наверное, не такие деньги. Поэтому то, отапливали стойку скорезервной котельной. Перевели ее на газ. Перевели ее на газ. В 2000 году или в 99 не помню, там уже в декабре месяце. Вот. Но, 2000 да? Но, тем не менее, оттуда 40 домов, которые 40 домов, это затратно. Это затратно. Было бы хотя бы в два раза больше потребителей. Естественно, что отопление было бы немножко, немножко было бы Меньше стоимость. На сегодняшний день прорабатывается и этот вопрос подвода газу, газа к городу но мы за один год его, конечно, не сделаем. Во-первых, это связано с денежными вложениями. Денег на сегодняшний день просто нет. Но... А Арабаджи что подводил? Арабаджи, а я, зн... я, не, знаю, что он подводил Арабаджи. Кому и куда? Сюда, в Теплодар. Да, и там есть где-то. Я слышал. Нет, это. Ну вы слышали, На построена при Арабаджи Это на промплощадке. Вот от нее запитана по газу пускорезервная котельная и предприятие УНАЛ-АБЦ. Вот Проб... проблем, проблем много, но если, допустим, от... вот эти вот все проблемы сегодня, э, как бы городская власть, ну, даже если мы выбрали нового там мэра, в любом случае денег-то нет, у нас бюджет нашего города там 15 миллионов, в отличие от Южного, который полмиллиарда, и, вернее, Ильичевска полмиллиарда, и Южный там где-то 300, по-моему, миллионов, то тут на зарплату даже нет. Поэтому, если мы хотим здесь, вот я хочу здесь жить, потому что я начинал его строить, если мы хотим здесь жить, нам легче, допустим, в каждом доме, и чтобы не кивать на кого-то, а там они украли. Вот вы говорите, там бухгалтера надо, еще кого-то. Вы же не можете просчитать вот все затраты, которые, допустим, несет ЖСП наш город, а да? не частная. Подождите, давайте, вы зададите вопрос. Давайте я отвечу. Вот. Мы здесь, здесь легче, в своей семье легче, допустим, бюджет делать планировать бюджет, чем нам кто-то его спланирует. Вы же знаете, сколько вы зарабатываете. Точно так и здесь. В чем отличие вот этих вот нового закона? В том, что можно создать ОСМД с нескольких домов. Это даже, это будет не ассоциация, это будет просто ОСМД, один ОСМД. Вот, например, как бы я, как я видел это, 12, 3, 4...